Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Генство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо до Криму в Армянськ. Усього за рік невелике містечко перетворили у центр дозвілля для його мешканців. В Армянську за рік реконструювали чи на пів міста кажуть, допоміг бізнес у 2012-му із Заводом Кримський Титан підписала меморандум про соціально-економічний розвиток міста. Відтоді відновили центральну площу. На це виділили понад півмільйона гривень. Постійно поліпшують житлово-комунальне господарство. Одним из основных направлений у нас было это ремонт и реконструкция объектов благоустройства нашего города. По программе «Светлый город» в 2012 году эта программа предусматривает поэтапное восстановление освещения всех микрорайонов нашего города. В рамках этой программы в прошлом году было предусмотрено 940 тысяч гривен. На заводе працює майже четверть міста, а саме тому керівництво пікується про підвищення добробуту. Кажуть, що комфортніше буде жити в Армянську, то більше спеціалістів захочет тут мешкати та працювати. Не І ...про майбутнє покоління. У двох школах відремонтували їдальні. На це виділили більше, ніж 3 мільйони гривень. Замінили там майже всі комунікації, крім того, відновили і центр дитячої творчості. Батьки задоволені, є чим зайняти малечу. Нині у 20-тисячному містечку понад півтори тисячі дітлахів відвідують центр. Внучка у нас учиться в школі, но ми посічаємо акробатику, ходимо на танці, ходимо на англійські. куди дітям піти. Реконструювали і дитячу юнацьку спортивну школу почали з круглої зали. Нині тут проводитимуть не тільки спортивні змагання, а й організовуватимуть семінари та демонструватимуть фільми. кажуть, зала не працювала з кінця 90-х років. Зал многофункциональный. Он может быть использован как арена для спортивных мероприятий, он может быть использован как для проведения культурных, массовых мероприятий, как для проведения семинаров, тренингов и так далее. То есть это многофункциональный зал. Здесь в свое время было очень много мероприятий, и мы надеемся, что восстановление вдохнет этот зал в новую жизнь. Реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи завершили тільки наполовину, кажуть в Армянську. У найближчих планах відновлення басейну та спортивної зали? І на продовження теми інтерв'ю з армянським міським головою Валентином Демидовим. Доброго дня, Валентине Валентиновичу. Ну, я хочу вам подякувати за те, що ви погодилися на інтерв'ю. Отже, армянськ є містом з монопрофільною економікою. Скажіть, будь ласка, як впливає на бюджет містоутворююче підприємство? мы серьезно зависим от того, как идут дела на нашем городообразующем предприятии «Чао Крымский Титан». Когда-то так исторически сложилось, что город возродился со строительством завода, и в настоящее время, в общем-то, и напрямую влияние в виде поступления налогов, порядка 75% налогов города ⁇ это поступление от Титана. Так и косвенно, собственно говоря, если выплачивается хорошая заработная плата, нормальный фонд оплаты труда на заводе, то вокруг этого как бы обрастает и средний и малый бизнес, нормально работает социальная сфера. Ну и как бы мы очень серьезно зависимые. Э, все неудачи, которые, если бывают такие сложные периоды, э, мы также ощущаем на себе. Сегодня, слава богу, предприятие работает уверенно, наращивает темпы объема выпуска продукции, модернизирует производство. Ну и город, соответственно, ощущает на себе э, в виде налогов, в виде развития среднего, малого бизнеса. Валентин Валентинович, ви, як безпосередньо керівник міста, скажіть, яких результатів очікуєте від реалізації меморандуму про співпрацю і соціальне партнерство? Це э, документ, по якому градообразуючі підприємства беруть на себе соціальні обов'язки, і э, помимо того, що виграють жителі міста, э, робітники заводу, виграють і саме підприємство. Тому що, створював умови... Э, при котором э, жить в городе становится качественное и комфортно, э, создаются условия для привлечения сюда молодых специалистов, то есть для тех э, людей, которые будут работать на этом же предприятии в дальнейшем. А мы знаем, что сегодня серьезные инвестиции вкладываются в развитие «Титана», и если не параллельно не, не развивать социальную сферу, не развивать жилой фонд, не развивать город, то через какое-то время можем столкнуться с проблемой, что на этом предприятии, новом, совершенно новом предприятии модернизированном, просто не будет кому работать. Поэтому это дальновидная грамотная позиция, от которой выигрывают все сегодня. Меморандум будет реализован по четырем направлениям. Это жилищный фонд города, э, реконструкция, ремонт э, жилого фонда, это объекты благоустройства, объекты э, социальной сферы, школы, детские сады, больница. А также отдельно мы определили, это тоже как направление ЖКХ, система воды и канализации. У нас были большие проблемы ранее с коллектором, и в рамках меморандума в том числе мы восстанавливаем и решаем эти проблемы. Меморандум э, рассчитан на 4 года, и уже за первый год его существования, э, я думаю, что жители нашего города на, на себе испытали, многие не верили, что в таком объеме реально э, возможно э, в, нашем, в наше время, в нашей стране, э, в нашем городе, э, что такие работы будут выполняться. Армянск одним из первых мест в Украине перейшов на индивидуальное опаление. Скажите, пожалуйста, как вы решили вопрос о бюджетных закладов и чьи мы приняли программу по переводу на индивидуальное отопление города, в рамках которой привлекли инвестора и построили 14 мини-котельных на объекты э, социальной сферы, на школы, детские сады, э, сделали ремонт внутренних систем, чтобы это было не, ну, не отапливать воздух, скажем так, э, чтобы это было эффективное отопление. Ну и э, вторая проблема, это было, э, как нам перевести жилой фонд на индивидуальное отопление, потому что действительно э, существует группа лиц, жителей нашего города, которые не в состоянии себе приобрести котел, э, приобрести, установить автономное отопление, поэтому мы приняли соответствующую программу, по которой э, определена была группа лиц, э, нуждающихся, малоимущих, э, льготников, по которой мы э, по этой программе, мы за счет бюджета установили э, электричество отопление и значит, более того даже по программе забота компенсируем именно этой группе лиц стоимость оплаты за электроэнергию. Как вы оцениваете инвестиционный потенциал места и как в мисте Армянскую реализуются инвестиционные проекты? Безусловно, я считаю, что наш город инвестиционно привлекательный, с серьезным потенциалом. Прежде всего, потенциал связан с промышленностью. От этого никуда не уйти, потому что, ну, я думаю, что исторически сложилось так, что мы являемся промышленным городом, и, наверное, грех не использовать этот потенциал. Это вот у нас есть совместные проекты программы с градообразующим предприятием. Дело в том, что есть планы у предприятия по инвестированию в строительство новых цехов. Для этого необходимы и новые кадры современные, для этого необходимо решение жилищных вопросов и так далее. Вот это все без решения этих вопросов невозможно, скажем так, реализовывать инвестиционные проекты. Поэтому, что касается промышленности, у нас есть понимание, как туда будут вкладываться инвестиции, какая нужна помощь для того, чтобы действительно это было эффективно. Кроме того, мы считаем, что у города серьезный потенциал для транзитного туризма. Мы мечтаем сделать так, чтобы Армянск воспринимался не только как город химии, но и город, мимо которого невозможно проехать всему потоку, ну, в основном, автотуристов. И у нас есть ряд проектов, мы совместно вот с немцами по программе GIZ рассматривали уже, даже представляли наши проекты, они достаточно интересными являются, заинтересовали наших партнеров. И мы рассчитываем создать Такі проекти, по корому е, буде обслужуватися транспортний турист, е, приїжджаючи в Крим. А це приличне количество людей, мільйони е, в год. Чи вдається на сьогоднішній день налагодити діалог з радою міністрів Автономної Республіки Крим? І чи відчуваєте підтримку? В настоящему е, дійсно конструктивний діалог е, у мене є. уже определенный опыт работы с различными, скажем так, государственными структурами. все-таки я уже с 2007 года городским головой работаю, и с 2002 года секретарем городского совета и могу отметить, что действительно это не простые слова. Сегодня вот что больше всего, конечно, интересует города, районы, это выделение субвенций, да, помощь какая-то финансовая. То есть что мне больше всего нравится в сегодняшнем диалоге, скажем так, взаимоотношения, то что что касается части субвенций, да, что создана понятная, прозрачная система работы, скажем так, вот по-моему два года назад эта работа началась и Совет со стороны Совета министров был создан реестр проблемных вопросов, который существует в каждом городе, в каждом районе. И эти проблемные вопросы попадают только в одном случае: что города доказывают, с одной стороны, их высокую социальную значимость, имеют проект на сметную документацию на те или иные объекты. Вот. Ну и еще и ряд моментов, без которых невозможно, чтобы эти объекты легли в план работы Совета министров по выделению субвенций. Такого раніше не Армянск є містом, яке входить до складу Асоціації міст України. Скажіть, як асоціація допомагає вирішувати питання місцевого самоврядування. Я хочу сказать, что достаточно Асоціації. почувствовали очень много интересных е, обсуждений, где е, интересует наше мнение, а е, обсуждения на, на те вопросы, которые как раз нас волнуют. Это и связано с реформированием системы. местного самоуправления и вопросы, связанные с административно-территориальным устройством, вопрос изменения налогов и так далее. Мы, я лично посещаю эти встречи, круглые столы. Мы вносим свои предложения, которые, в общем-то, от нашего имени ассоциация в дальнейшем выносит на уровне на уровень кабинета министров, на уровень Верховной Рады Украины. И для нас это очень важно, потому что там действительно те вопросы, от которых от правильности принятия которых зависит серьезно развитие регионов. Кроме того, серьезная консультативная помощь, консультационная есть специальное даже управление по жилищно-коммунальному хозяйству по правовым вопросам, куда в том числе и мы обращаемся и получаем необходимую нам информацию. Ну а также достаточно продуктивные, я считаю, и много большое количество семинаров, очень интересных, поэтому У я очень рад, що ми вступили в асоціацію, що ми працюємо, і Я думаю, що це буде дев'янішим приносіти пользу нашому городу. Дякую вам за змістовне інтерв'ю. І нагадаю, що це був армянський міський голова Демидов Валентин Валентинович. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. На цьому випуск завершено. Дякую вам за увагу. На все добре!